Здравствуйте, уважаемые дамы и господа. Сегодня я хочу, скажем, презентовать такую для нас уникальную на самом деле каминную дверцу, которую мы выпустили по заказу одного из харьковских дизайнеров. Значит, необычный для нас заказ, потому что не так часто вообще обращаются с форматами каминных дверок 1,76 на 460. Вот. Ну, мы взяли, скажем, этот заказ и поставили перед собой задачу сделать все возможное для того, чтобы это воплотилось в реальном изделии. Итак, значит, для дизайнера вот был такой задан для нас прототип, большой камин дровяной, вот, в который надо вставить каминную дверцу. Значит, как вы видите, в камине нету ни притока воздуха. Вот. И для того, чтобы камин полноценно функционировал, нашим производством была сделана каминная дверца, учитывающая особенность максимального притока, максимальной подачи воздуха. Значит, вот с помощью вот этой вот рукоятки сверху и снизу в камин подается достаточное для его горения количество воздуха. Дверца, как вы видите, двухстворчатая, потому что такой формат камина подразумевает только лишь двухстворчатую технологию. Дверца имеет накладное стекло, презентующее данный камин как современный дизайнерский вариант. Итак, сроки изготовления данной дверцы, ну, от момента заказа, от момента предоплаты до момента выдачи 3 недели, так как это, скажем так, нетривиальное изделие, требующее особого внимания. И вот сегодня оно вышло с нашего цеха и завтра уедет непосредственно к заказчику на монтаж. Массивная конструкция, усиленная. Когда заказчик смонтирует это изделие, я надеюсь, что мы сможем продемонстрировать, как данный камин работает с этой каминной дверцей. Добро пожаловать в Дом каминов!